Вопрос, и потом не дело о том что я хочу добавить я голова районной державной администрации э, максим прикут когда этот вопрос только назревал только начинали разговаривать мы встречались в Херсоне и застройщикам я сказал Береславщина это сплошной архитектурный исторический памятник это видимые памятники это скрытые памятники в земле и прежде всего сказал башню не трогать мне было отвечено, это не есть исторический памятник, это не есть... Подождите, так оно и есть. Документально они не зафиксированы, что это как исторический памятник. Но тем не менее... Потому что местные власти настояли, не хотят выделить деньги. Мы настояли, сейчас ведутся работы по тому, чтобы занести башню культурно-исторический памятник. У людей в итоге родилась мысль. Мы выделяем деньги на сохранение найденных и которые есть сейчас. Ныне, существующих памятников. Так что э, работы эти ведутся. Может кто-то не сумел правильно это объяснить, но это на контроле, поверьте мне, со стороны районной державной администрации как минимум и областной державной администрации. Спасибо. Вот покажите, пожалуйста, на схеме, где будет... Представьтесь, пожалуйста. Товариство охраны на Новой Каховке в севере Татьяна. Покажите, пожалуйста, башню, где она будет у вас во время... после строительства

Там недалеко до воды. При строительных работах она практически она будет... Не у... Она не трогается. Вы знаете, где находится вход в эту башню? Со стороны Днепра. Со стороны Днепра. То есть как туристический пункт башни, который находится в крайней мере, Ходор с Днепра, который будет подмываться водой. Вход э, практически недоступен. Все береговые сооружения, которые у нас стоят ближе 10 метров от воды, практически по крыльям сыростью и разрушается воду. Сейчас башня защищена тем, что она стоит 50 метров от воды. Там э, суда, деревья растут, и они защищают ее от всех э, неблагополучных, так сказать, э, влияний. а когда будет шторм? Какие шторма здесь? Едешь по плотине, вода захлестывает автомобильную дорогу. Когда будут наледи, они практически сдвинут эту башню, этот люк. То есть наше пожелание, вот как от посла защитить. еще, да, не Конечно. защитить, а сдвинуть створ, отойти подальше от башни створ. У башни должна быть охранная зона. Ну смотрите, мы сейчас заложили деньги на то, что первое, на детальное вышукование, что там, как находится геология, в том числе, для определения более конкретных способов защиты. В том числе в инстаграме, мы еще к этому посоветуемся, может быть действительно будет уже на тот момент внесена башня в архитектурную спадщину и мы будем действовать согласно законодательству по процедуре. То есть это никто не отрицает. Сейчас по, по нам имеющейся информации башня находится не в лучшем состоянии. Поэтому э, мы заделали запрос, уже ну, ожидая реакцию от э, местных советов, от э, активистов, от людей, которых интересуют, и уже заложили. Хотя, согласно законодательству, это было так вот, очень сложно. Почему? Вот сейчас мы в экспертизу зайдем, обсуждаем, экспертизу. Первый задаст вопрос, зачем мы заложили столько денег на то, что не является спадщиным. Нам придется что-то отвечать. Поэтому тут вопрос такой деликатный. Мы закладываем деньги, но это тоже да, отражает основатель. завтра в 11 часов по Херсоне в медиацентре Краснофлотская 20, в том числе будете вы, да, будет проводиться пресс-конференция, в том числе по этому вопросу. Будут представители из Киева и будут представители ЮНЕСКО здесь на юге Украины. Поэтому кого интересует вот этот вопрос, потому что именно этот вопрос в том числе тоже будет подниматься. Пожалуйста, можем здесь просто день заражать, так не шуметь, и приходить и будем работать. Сережа, с вами тоже, кстати, нужно на эту тему поговорить. И я бы хотел вас попросить да, от имени э, да, общественности. Мы понимаем, что вопросов много важных. Ну, этот вопрос тоже, давайте, пожалуйста, ребят, не будем его упускать, потому что он действительно важный. И, э, скажем так, за... По этому вопросу на сегодняшний день то есть, э, общественность очень э, интересуется, и наши зарубежные партнеры в том числе. Потому что мы знаем, что это история литовского княжества, да, 15 века приблизительно. И вот эти ребята, они нам должны помочь произвести эти раскопки, вы подсказать как, может быть, помочь до того, как чтобы этот вопрос действительно был освещен достойно э, прессе и громада, чтобы знало, что там происходит. Спасибо за вопрос и дополнение.